Я разрулил, я, ну, Почти ничего приехали. Пожалуйста, не забывайте вещи в салоне. Поэтому. А так вот здесь я сейчас полный. Спасибо за поездку. Заказ будет отправлен. Для улучшения качества обслуживания оставьте на отзыв. Уважаемые пассажиры, начинается посадка на рейс номер 69, 44, авиакомпании «Победа», Сочи, Москва, Шереметьево. Пассажиров приглашают к выходу номер 5, 6 и просят подготовить посадочные талоны и паспорта раскрытого двигателя. Пассажиров с детьми, держателей карт лояльности. Мы во дворик, мам. Мы не на выход, на посадку еще. Дождь? Правильно момент использования. For flight 1177, Airlines of Oxford to Moscow Sheremetyevo is finished. Здравствуйте. Посадочный талон. Пожалуйста. Вдвоем, вдвоем. Троем? Втроем. Благодарю вас. Хорошей смены вам. Офигеть. 23. Стрим. Вот он, наш 20. Наконец-то может видеть. Уральские авиалинии, как всегда. Минут 30. Ну, это обычное дело. Ни разу. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, что посадочный. Можно? Добрый вечер. Здрасте. Интересно. Опта. Благодарю. Ну, ребята веселые. Марк, 23. Да я знаю. Благодарю. Здравствуйте. Приятного полета. Good evening, ladies and gentlemen. This is the captain speaking. On behalf So, tectonic device are switched off in flight mode. Flight time will be 3 hours 50 minutes. Thank you.
Российской Федерации городу Екатеринбург присвоено почетное звание «Город трудовой доблести». В целях вашей безопасности просим вас оставаться в своих креслах до полной остановки самолета и отключения светового трубы застегнуть ремни. Температура воздуха в аэропорту 0 градусов. Местное время 1 час 38 минут. После полной остановки самолета просим воздеть его личные вещи. Доброй ночи. Ребята, разрешите пока нам? До свидания, доброй ночи. Спасибо большое, до свидания. Хорошего вам обратно. До Большое, свидания. ребята, хорошего отдыха. До свидания. Благодарю. Благо ехать недалеко. Самшитая роща, самшит. Ой, я...
Чё под... Вроде